Всем привет, с вами Плошковая Ложка Про. И сегодня я буду из такого конструктора собирать самолет. Я уже одно крыло вот так вот прицепил, вот так вот, и сейчас буду прикручивать второе. Дигли свою. Когда я хочу, чтобы ты снимался, ты не снимаешься. Да, ребят, и сегодня мне на телефон выпала легендарка с магического Clash Royale. Из магического, который мне вчера выпал в обычном бою. Вообще, магический, с него мало процентов выбить легендарку. И когда в магическом нету легендарки, там 7 карт, считая деньги. Ну, деньги выпадают, там остается 6 карт. А у меня выпали деньги, осталось 7 карт. Значит, мне выпало лего. Вот такой вот я батя с 9-й арены. У Глеба, моего друга, у него тоже принцесса, громовержец, пламенный кладбище и шахтер. А у меня шахтера нету, а так у нас леги все одинаковые. У него только шахтер. Ну, у меня его нет, я думаю, мне шахтер выпадет. Ну ладно, вот так я уже прикрутил. И еще одна деталь. Ай, блин. И теперь хвост. Что? И теперь мы прикрутим вот так вот хвост. Блин, неудобно. Ладно, сейчас я прикручу и покажу вам. Я прикручу на 2 винта, потому что я не хочу много винтов тратить, потому что нам и так надо много. Ну, давайте я нажму на паузу, чтобы вам не смотреть на мою макушку. Ну, я прикрутила, и вот что должно у вас получиться. Вот так. Сейчас. Тут немного вертится, ну ладно, вот так вот должно получиться. Сейчас я сам еще не видел. Ну, вот такой вот самолетик у нас получается. И теперь сделаем ему хвост получше. Вот так вот. Ну, это самолет, да, воинский. Прикрутим, прикрутим к нему вот так вот детальку, чтобы было получше. Нет, я лучше... Ай, я лучше буду прикручивать вот так вот. Так, я закручиваю, а трансляция идет. Ну, не трансляция, а просто видео. Я не знаю, какая разница, трансляция это или видео. Трансляция, наверное... Я не знаю, Базя делает трансляции. Кстати, кто смотрит Базю, ставь лайк. Ладно, я сейчас попрошу. Ну вот, я попросил маму. И вот что у нас получилось. Ой. Вот что у нас было. Вот так вот. Типа пушка. Ну, не пушка, а это. И теперь вот такие детали. Я буду прикручивать вот так вот. Ладно, я доделаю в следующем видео, если это видео наберет. Ну, давайте, у меня 6 подписчиков, а если это видео наберет 5 подписчиков, то мы будем доделывать самолет. Ну а с вами был Плошковая Ложка.
Pro и всем пока.